Шановні дучанці, перед вами наш спортивний клуб Геркулес. Ми посвящаємо наш виступ Дню Перемоги і нашій єдиній Україні. Слава Україні! Слава! Шановні, зараз ви побачите наше невеличке шоу. Ми присвячуємо це шоу вам, усім, нашій Україні і тим, тим героям, які не повернулися до нас в роки Великої Вітчизняної війни.

Майдана. Вячеслав Чумаченко. Пожалуйста, выйдите, пожалуйста. Кандидат мастера спорта. Рекордсмен книги рекордов Гиннеса. Двуразовый чемпион мира. Вячеслав Чумаченко. Участник Майдана. Далее. Калак Ю... Роман. Есть Калак Роман? Также, пожалуйста. Пока не Значит, он участник Майдана также. Пашкевич Александр. Бородавка, чемпион Европы 12 -го года, мне город Кельч. Кандидат в мастера спорта. Значит, дали наше, наше, упражнение, пожалуйста. Мы представили просто, ребят. Я пожалуйста, вот вам юный богатырь. Со свои рекорды. Это Сензи Малый наш ответ отжимается более 100 раз. Пожалуйста, Денис! Вернусь, пусть даже через сто веков В страну не дураков, а гении Это будущие защитники Украины наши! Я воскрес, Штейн, стране, с так, все, ребята маленькие, хватит отжиматься, пожалуйста, на свое место. Готовится малыши на гире, готовится, отдыхай пока. Вячеслав Чумаченко, значит, рекордсмен Гиннеса города Аргазинск, Россия, 2017 год. К ним установлено два рекорда. Поднятие гантели 8000 раз, поднятие гирь и так далее. Вячеслав Чумаченко еще покает нам такое упражнение олимпийское для Пожалуйста, Вячеслав. снова в бой сорву, Но точно знаю, что вернусь Пусть даже через сто веков в страну не дураков, а гений Колтига, Гия 16 килограмм, колтыга рывок. Казаки, казаки, Николай, сюда на подъем гирь. это посвящаем нашим воинам, погибшим в Великой войне. Только I'm going Eu te Учительный выход. Мастер спорта Международной конфедерации Романа Лепцова, чемпионка Европы и мира и Руслана. Чемпионка мира среди девочек до 14 лет. Город Кейдж, 2017 год. Вот, пожалуйста. 18. Вот, кандидат мастера спорта! <music> Упражнение на <написано. музыка> Завершили мы вам и всей Украине наше выступление. Спасибо большое! Все ребята, спасибо и на... На память мы должны сфотографироваться, пожалуйста, сюда подойдите. <звы>